Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні: військовий аналітик та офіцер артилерійської розвідки у відставці з позивним Арті Грін. Арті, рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день. Арті, звичайно, говоримо про ситуацію на фронті. Останні заяви, от зокрема, Володимир Зеленський каже, що ми зачистимо Куп'янськ. Дати визначено, там залишається до 60 росіян. Крім того, він каже про Покровськ, про те, що там ситуація керує Олександр Асирський, і ну, якби те, що останніми днями росіяни там не мають успіхи. Натомість Мар'яна Бузова розкритикувала цю заяву і каже, що це є повна брехня. И это полная неправда. Не, не на ваш погляд, что она відбувається на Афроде? Ну, по всему командует действительно Сырский, но это э, совершенно не радует, потому что Сырский командовал Дебальцева, когда нас окружали, мы вопреки его приказу э, прорвались. Э, э, Сырский командовал Солидаре, когда в э, в похожих условиях, только чуть меньшего масштаба, там сражалась 77-я бригада, тогда еще полк, наверное. С полностью отрезанным тылом, или точнее, тоже тыл простреливался кинжальным огнем с двух сторон. Потом то же самое повторилось в Бахмуте, где тоже командовал Сырский лично. Но вот Авдеевка это было не его. Да, в Авдеевке там были другие командующие. Но Сырский находился, командовал непосредственно рядом с Авдеевкой. И не то, что палец и палец не ударил. Он обязан был э, участвовать, э, прикрывая левый фланг Авдеевской групп, Авдеевской группировки, но сделал все точностью на наоборот. Поэтому. Ничего не радует, что сырский там лично командует, особенно меня, я участник как минимум трех сражений, так, такого же плана, когда в неудобной диспозиции наши войска не так и не получали приказ на выход из вот такого полуокружения. То есть мало того, сейчас Возможности дронов кратно возросли по сравнению с теми операциями, о которых я говорю. И тел зона стала гораздо более прозрачной и гораздо более плотной. Поэтому, ну, посмотрим, как будет. Если будет, как, как это в традициях сырского, то будет беда. Вот. Потому что, э, по моему глубокому убеждению, войска должны были быть выведены с Мирнограда еще на прошлой неделе, и то это уже поздний срок. Поэтому, а, забыл еще Курскую операцию, где командовал Сырский до самого конца. Там была аналогичная история, когда мы понесли неоправданно большие потери, поздно отходя. Я вот, кстати, до сих пор не знаю, был ли на самом деле приказ на отход. Или тактические командиры взяли на себя инициативу и вышли сами. В Дебальцево совершенно точно не свидетель, что мы выходили сами. Ну, в смысле, возглавил это Шептала Камбрик, но все остальное командование было возмущено поступком Шепталы и сделали вид, что была команда, там даже золотую звезду дали Шептале, ну, чтобы сымитировать то, что типа командование приняло это решение. Поэтому ничего хорошего я не жду. К сожалению, э, остается констатировать факт, что наше военное и военно-политическое руководство действует в абсолютно феодальной парадигме. То есть территория и престиж там их где-то, неважно где, имеет значение, а жизни солдат нет. Это очень недальновидная э, позиция. Потому что именно поэтому у нас сейчас острый дефицит солдат в армии. Потому что мы так бездарно их теряем в подобного рода попытках удерживать безнадежные позиции. Ну, как-то так. На Купинске там действительно ситуация радикально другая. Там в очень неудобном положении находится противник, который с севера огибает заходят в Кубинск. И с ухудшением погоды, а это там ожидается по текущему прогнозу на середину ноября, им там выживать будет совсем сложно. Им переправляться через Искол и все, и все такое. Сейчас нам не, не очень повезло, прогнозы на то, что октябрь будет дождливый, не сбылись. Именно поэтому пехота противника продолжила, продолжила интенсивное наступление на всех оттенках фронта. Не, не только на Покровске, но и южнее Покровска, там, где уже стык с Запорожской областью и уже Днепропетровской области. Ну, если верить прогнозу, еще две недели будет такое безобразие. И с середины ноября пойдут дожди, и пехота уже так не побегает. Давайте повернемось до Покровського. Боєць із позивним мучний також якби, порівнює ситуацію Покровського із суджею і каже, що йому нагадує саме Це саме ці події, і е, каже, що тоді також ну, власне те, що ви теж проговорили. Тоді з по поспіхом відступали наші війська. І Я йому процитую. Він каже, що немає слів. Е, навіть не знаю, як це коментувати. Скажу одне ситуація, нагадую, як суджує, коли наші козаки виходили по вузькому горлишку. Навіть шкода бійців дуже за те, що за те, е, що ну що наразі не до командири Втирають якусь ну брехню, так як і каже про те, що правда несподівано вилізе, і все одно всі в неї різко повірити, а бійці вже повернути буде неможливо. Ну тобто, те, що гур бійці спецназ там присутні свідчить нову ж таки про надзвичайно складні ситуації, намагаються здається, так вірно розумію, розблокувати вихід для наших військ. Ну, бойцы спецназа, они присутствуют много где. У нас этих подразделений сейчас стало в разы больше, чем было до, до полномасштабки. Я имею в виду подразделений специального назначения. Как в составе ГУРа, так в составе ССО И еще и штурмовые войска отдельные какие-то там создаются. Так вот... Да это ничем не говорит. Тем более там засветили там что там Гуровцев 16 человек. Мне вот, кстати, любопытно будет когда-нибудь узнать, кто эти кадры слил в медиа с десантированием этой группы. Но на самом деле уже она геолоцирована, где была высадка, там все такое. Зная, для чего вообще предназначен спецназ, я могу констатировать, я не знаю судьбу этих бойцов, Дай Бог, чтобы она сложилась успешно. Но я не вижу никакой операции, частью которой была эта высадка. По крайней мере, успешной реализации. То есть противник как находился в северо-западной части Покровска, он так, там и находится. И мало того, продолжает развивать успех в сторону Гришина. Поэтому не знаю, как, что конкретно с этими полутора десятками бойцов, спецназа. Но операция, которая там, видимо, была задумана, она не была успешно реализована. Это очевидно. Потому что уже несколько дней прошло. Зная, для чего используется и в каких случаях спецназ, можно констатировать, что, как минимум, сама операция была неуспешна. А тактическое действие с высадкой вот этой группы спецназовцев, ну, дай бог, чтобы для них закончилось неплачевно. Дай Боже, тому що в горі офіційний коментар. Там кажуть після успішної десантної операції до спецназу горі, які зайняли ем, певні рубежі, пробили наземний коридор та доєдналися додаткові сили спецпідрозділу. Це офіційний коментар від гору. Ну і з тих істочників, котрим я має доступ, там на сівері, на северо западі Покровська лінія заприкосневання не улучшилась. Наоборот, противник э, пытается развивать успех в сторону Гришна. Поэтому, не знаю, ну, безусловно, бойцы могли кого-то там э, ликвидировать, но дело в том, что там идет килзона, То есть там, как по мне, э, подразделение дроноводов, там было бы эффективнее. Ну, в смысле, более важно, чем э, спецназ э, в пешем строю. Карті, скажіть, будь ласка, а ситуація це... в Покровську, чи ну, ви ж знову таки спілкуєтесь, так і з військовим. Можливо, що вам відомо. Тобто до всього цього призвело в тому числі неправдиві доповіді. Можна про це говорити, чи ні про цю проблематику? Я би немножко по-другому зложив. Ко всьому приводить самообман. Потому що інформація о том, що там все плохо, вона просто з різних істочників. но если как бы слушать вот то, что вам хотелось слушать, можно самообмануться. обмануться. И вот то, что вчера заявил Зеленский о том, что там что-то стабилизируется, там что-то такое, там и, кстати, Сырский о том, что там, значит, ставятся задачи по реализации логистики и там еще какая-то лабуда. Значит, это или, или попытка сделать идиотами тех, кто это слушает? Либо самообман, ну, выбирайте. Но зная, что у сырского IQ повыше 100, я подразумеваю, что он не самообманулся. Но по каким-то причинам пытается из последних сил держать эти рубежи, теряя, неоправданно теряя наших бойцов, которых будет критически не хватать на последующих этапах этой войны. И это происходит не, не, и первый не первый раз, будет, Евгений, это происходит не первый раз. На моей только памяти таких было несколько. Там участвовал и Сырский, и я в качестве офицера по боя. Поэтому, к сожалению, это не удивляет. И это не беготня по граблям. Это яркая демонстрация этики этого офицера. То есть ему жизни людей ну, мягко говоря, очень мало, э, очень мало ценность представляют. Так, Арті, я розумію, що це ваша думка, але на ну, якби офіційні заяви зовсім інші. І якби Сирський акцентує увагу, увагу на збереження життів э, наших військових. Ну, об цьому він завжди говорив. Але демонстрував противоположні е... Э, пріоритети. Mm Арті, ну, один, а так, колишній заступник міністра оборони також говорив, акцентував увагу, що потрібно давно віддати наказ про вихід, і він говорив про те, що тому що не буде кому захищати наступні рубежі. Совершенно верно. Несмотря на то, что ДНР не военнослужащий, но ну, он как бы общается с военнослужащими. Я так понимаю, что он цитирует мнение большинства, если не всех, военнослужащих, с кем он находится в контакті. У меня абсолютно такое же мнение. Я б немножко крепче сказал, Например, что очевидно командование совершает преступление, не отдавая приказ об отводе войск из этого крайне неудобного для обороны района. Але дивіться, Арті, а військові також мені розповідають, що власне проблема неправдивих доповідей вона полягає в тому, що якби вони переживають, що якби їх будуть знімати із посад. Ну, тобто по тотально знімають з посад, навіть це ну, при якісь такі невеликі, скажімо так, прогалини. Ну, тобто це дійсно так. Якщо ви хочете бути обманутим, то ви всегда візьмете ту інформацію, яка не перевіряє. или из ненадежного источника, или еще как-то, да. Если вы хотите проверить информацию, то всегда есть возможность. Ну, например, я вам докладываю да, голосом через рот. На тех направлениях, где командовал генерал-майор Дропатый, он лично звонил командирам подразделений дроноводов, чтобы узнать реальную ситуацию на поле боя, а не из докладов штабов, которые проходят какие-то вертикали и искажаются, как испорченный телефон. То есть вот когда генерал хочет узнать истинное положение дел на поле боя, он найдет источник, всегда может найти источник, который ему эту информацию предоставит. При этом совершенно не обязательно даже самому находиться на поле боя. Хотя иногда это очень полезно. Например, для того, чтобы увидеть рубежи обороны, когда ставишь задачи, где обороняться, было бы неплохо глазками увидеть эти рубежи и сформировать реально свое мнение, удобны эти рубежи для обороны или нет. Карта, к сожалению, даже спутниковые слои этой полноты картины не дает. Вот. Поэтому было бы неплохо как бы и глазками увидеть, но всегда есть возможность найти источник информации, который даст ее свежую в онлайне, ну прям он тайм. И она не будет искажена там, Несколькими э, ярусами штабов. Но, очевидно, у Сырского нет такой привычки вообще с кем-то общаться. У него есть привычка вещать, ставить задачи и строго спрашивать об их выполнении. А ситуацию на поле боя, он, вот его традиция, не интересоваться, что там происходит, а ставить задачу что сделать. Все исправить, все вернуть, наступать восстановить позиции. И прочее идиотизм, который, если бы мы выполняли эти приказы, у нас бы армия закончилась еще весной 2022 -го года. А, Как-то так. Або Осман, наш військовый, был мучный, наразе не помню, он пишет про то, что Лиман Там може, ситуація також погіршується про те, що знову ж таки з логістикою починають проблеми траса слов'янський ізюм, так, 50 на 50 відсотків він каже. І це власне через те, що знову ж таки не були там і сітки е, зроблені. Ну, тобто, це щось подібне може бути що й у Покровську тоді. Ну, видите, траса славянський це немножко глибше, ніж глибина корпуса. там третий корпус воюет, да, на Лимане и Боровой. И у них туда руки не дотягиваются, просто не физически не в состоянии третий корпус закрыть все дыры, включая стратегическую трассу, которая обслуживает не только третий корпус, а по сути ну, две трети Восточного фронта. Вот. И заниматься как бы восстановлением сеток на этой трассе, Должны какие-то органы более высокого уровня военного управления. А вот там, где третья, третий армейский корпус воюет, я за них относительно спокоен. Знаю, что у них оперативно-тактическое командование адекватное. Поэтому я почему-то спокоен за Лиман. Понятно, что там жарко. Понятно, что западный военный округ, который отвечает за этот оттенок фронта, или там центральный даже, там, по-моему, западные воины очень хочет тоже какие-то приобретения. Вот центральные как раз южнее покровская активно наступает, а западные вот там на северном оттенке севернее северского Донца у них ничего не получается. Они а получается потому, что там другого качества оперативные команды. Во-первых, это дропаты, которые Командует оперативно-тактической группировкой. Во-вторых, во это третий штурмовой корпус, точнее армейский корпус. В него входит в состав третья штурмовая бригада Азов. Но это третий армейский корпус. Вот. То есть я за них относительно спокоен. За Купинск, судя по тому, что там происходит, я тоже относительно спокоен. Хотя. Э -э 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 наши воины находятся там не в нечеловеческих условиях, но при этом ликвидируют в промышленных масштабах противника, которые пытаются изменить ситуацию в свою пользу. Артя, а вы про Купянск сказали, про что там для противника, наоборот, так погибшение ситуации, то есть, выходит, что там может измениться ситуация на нашу пользу, не до я думаю, да. То есть, когда реально пойдут дожди, потому что, к сожалению, сейчас довольно сухая осень, поэтому и пехота разбегалась, противника атакующая. Но по прогнозу, там где-то с середины ноября пойдут жесткие ливни, после этого пехоте выжить будет в этом на правом берегу сложнее. Нашему на левом берегу тоже будет не сладко. Но так как противник ставит атакующие задачи, то, то атакующим будет крайне несладко и крайне неудобно. Нам, видите, не повезло с осенью, она достаточно сухая до конца ноября, до конца октября. И только в середине ноября начнется вот то, что будет играть нам на руку с погодной точки зрения. Но опять же, на руку обороняться, но те, кто у нас обороняется в полях, в лесах, там, конечно, тоже сладко не будет. Но противник... Вполне возможно, что вынужден будет оставить плацдарм на правом берегу Сколы, Севернее Купинская. Вполне возможно, или, или просто погибнет там. Ну, посмотрим, как будет развиваться ситуация. Там, Потому побегу. что сам по себе он не погибнет, ему надо в этом помочь. Удастся ли нам это сделать, не знаю. Посмотрим. Дніпропетровщина, удар по нашим військовим у 30-му корпусі морської піхоти Офіційно підтвердили цей удар. Напередодні журналіст Сан писав про те, що там загинув його брат, і відбувалося це під час нагородження. Одразу прилетіла балістика. Державне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування за фактом гибелі українських військових. В результаті цього обстрілу вже відсторонили певних посадових осіб. Арте, бы чтобы ну, тут правосудие было, так, и там суд поставить крапку, але это же можно говорить так как халатность. Ну, я бы сказал идиотизм, потому что халатность это могла быть первый раз. Но э, подобные случаи у нас были не один раз. И когда командир собирает для вручения наград э, где-то, причем делает это скажем так, достаточно громогласно. То есть они в центре населенного пункта собрали, известили там кучу народа. То есть это прогуля, это награждение прошло через кучу групп, которые могут быть дискредитированы противником. Я имею в виду WhatsApp, и там, то все. Кто-то может позвонить бабушке и сказать, бабушка, мне сегодня выдадут орден там, или грамоту. Вот, вот там и там. Если сможешь, подъедь, там, похлопай. То есть вот эта информация растекается. И вот кто вот таким способом собирает людей для награждения, он просто идиот. То есть это не просто халатность. Это какое-то более емкое, надо применять халатность. Это юристы пусть дают эту квалификацию. Я даю человеческую квалификацию, что если на в конце четвертого года войны до сих пор собирают вот, на публичные мероприятия для награждения, это идиоты, эти командиры. И, к сожалению, их у нас в армии никак не, они не переведутся. Подивимось, так чим завершиться ця історія, наші щирі співчуття всем э, рідним, там, Навіть не знаю, як сказати і, і висловити якби, е, слова підтримки друзі. Можливо, напишіть в своїх коментарях також. арті А ще цікавий ваш погляд на е, ситуацію із командувачем е, штурмових військ е, Маньком, полковником, так е, тому що от зокрема продовжує донати на його адресу критика. Зокрема, Богдан Кротевич, колишній начальник штабу заявляє про те, що ним має зайнятись ДБР і вважає, що. Він своїми публікаціями допомагав ворогу. Е, мені говорили, до речі, про те, що е, ну якби Манько Дніпро Дніпро, Дніпро Дніпропетровський так, е, от а, і в них якби, там якийсь, можливо, колишній ще конфлікт із Азом, хоча Кратевич якраз якби пішов так зі, зі служби. Тобто. Ви ж знаєте, так, цю історію з, з публікаціями Аманька, цих карт, він сказав, що там немає нічого такого, все ж таки, як ви вважаєте, який, який, який ваш погляд на ці події? Ну, я от вашу от, эту репліку почав з фрази к слову об ідіотах». І далі то, що Ви сказали. Е, ну, от то, що вивалив этот е, придурок, е, в, е, де там, в Інстаграмі, да? У мене у ну, нас нет. да, у, меня нет, у меня нет вражеских продуктов на моих девайсах. Ни Телеграма, ни Инстаграма. Поэтому я, естественно, это не видел, но как бы информации, там какие-то скрины мне попадались. Ну, у меня просто глаз выпал. Ну, откровенно скажу, меня Сырский удивил тем, что приблизил этого, ну, откровенно, криминальную личность. То есть это человек с криминальной абсолютно как это сказать, я, я бы сказал, даже аурой, не то что этикой. Вот. У меня, кстати, с ним тоже получается личный конфликт. Да? Если полистать мою ленту в Фейсбуке, то там где-то, не помню, в семнадцатом году, наверное, я тоже там про него там что-то писал. Вот. И, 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 у многих там, я не знаю, у нас пару сотен найдется таких, у кого с ним личный конфликт. Хотя я его в глаза не видел и видеть не хочу, потому что все, что я о нем знаю, дает крайне негативную характеристику. Ну а Сырский удивил. То есть он претендует на звание там, «белой кости», э, кадрового генерала, кадрового офицера, еще и наследственного, и приближать к себе делать командующим э, штурмовых войск такую персону. Ну вот не знаю, вот я не думаю, что у меня сырский удивит после того, как он э, участвовал, или точнее командовал сдачей дачи но таки удивил. Ну, то есть я не ожидал от него. Я думал, что он там больше чисто чтобы связываться с такого рода персонами. Потому что это абсолютно негативные персоны С огромным шлейфом, криминальным за спиной. Не только криминальным. И шлейфом предательства там, своих бывших, как это сказать, товарищей ну и так далее. То есть просто негодяй обычный. И за каждое слово и я могу ответить за эти слова. Этой информации полно. И часть из них я могу подтвердить там лично из этой информации. Знаю как. Поэтому меня Сырский, конечно, удивил с этим Манько. Там не только Манько, там, там как бы вся штурмовая. Там, говорят, Ширяев еще более-менее адекватный, хотя у него тоже шлейф криминала за спиной. Вот, это 225 полк скеля. Вот, Но бывает такое. Я же в уголовном розыске работал, и не, и не только уголовно, и в частном порядке занимался охраной бизнеса от криминальных элементов. Могу сказать, что среди криминала достаточно много адекватных людей. Потому что, если положить руку на сердце, то у нас все от президентов, любого из них возьми, это все криминал. Просто они разную одежду носят, разные у них лексикон там, и так далее. Но, как бы, к сожалению, ни криминала у нас по власти не было. Поэтому сказать, что там какой-то бандит уличный там, лучше, чем какой-то из президентов предыдущих, я просто не могу. Потому что ну, они по-разному, скажем так, относятся к криминалу, да, сра к разным их фракциям. Вот. Но конкретно Манько вызывает прямо вот ну как вам сказать, ну короче, не вызывает уважения вообще, в том числе как криминальный там, авторитет, то есть он не авторитет на самом деле в криминальной среде, там таких тоже не любят, я это ответственно могу сказать. Варті, дякую вам за ваші думки. Дякую вам за цю розмову, за вашу позицію. Так і за те, що приділяєте свій час нашим глядачам. Ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Друзі, до вас також традиційно звертаюся, підпишіться, будь ласка, на нашу платформу та обов'язково поширте це відео. Також закликаю, залишайте, будь ласка, свої коментарі, звертайте увагу на теми, про які ви хотіли, аби ми говорили в ефірах з нашими спікерами. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Арті, будемо от. чекати гостя. Щиро дякую. Спасибо, всего доброго.